Вот такой вот автомобиль. Решили поменять пружины. А как оказалось, выбежала стойка. Так как магазины у нас не работают, решили временно долить масло. Сейчас дырку просверлим. Ну все, просверлил. Все, давай это масло теперь. Так, опять же у нас такой вопрос. Вот масла нету гидравлического. Но зато у нас есть обычное масло. Наливаем обычное масло. Что у нас там? И у нас есть солярка. Смешиваем. Это не сильно ты чем-нибудь. Да не бойся, ты мешай. Ну-ка открути. Так. Ну все, пойдет, заливай. Ты ровно поставь. Да не так. Туда-то всовывай. Ровно поставь ее. Влад, стоя, поставь ее. Сильно плотно не вставляй, чтобы воздух выходил. Ну, видишь, воздух уходит. Угу. Ну что, много туда вмещается? Да нет, это много не надо. Что, ушло? Да, уходит понемножку, видишь? Что лишнее выкидывает. Воздух-то, видишь, хреначит. Штуку подтяни на себя. Ага. Вот. Все, наверное, хорош. Подожди. Блин. Влад, ну что такое неаккуратно? Подожди. Да все, хорош, ты все-то не выливай. Надо проверить. Воздух вышел такой. Все, теперь можно. О, все, стойка заработала. Надо было показать, как она болталась. Ну все, давай Как заваривай. охуительно болталась. Вытаскивай сварочник. Так, а маска-то у меня в Я дядьки без осталась. маски заварил. Я сам буду варить. Ты сейчас заваришь. Ну нахуй выключай там было. Не-не-не, пусть. 1000 рублей будет. Старую маску выкинул. Тут беспорядок у нас такой хороший. Завариваем отверстие.
маски не видно. Я даже не вижу, что я варю. Шишку какую-то наварил. Паузу поставь. Варили. Теперь можно устанавливать.